वाहेगुरु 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 वाहेगुरु। As you were saying, when we sleep together, then our mind mix with each other. So I don't know how to. I will go back. I have friends. Sometimes 2-3 times a week we stay together. So we sleep together also. So then how to manage this? Then we go away after that. I don't know how to be with these things. We don't sleep together. Yeah, that was clear. Better to not sleep together. Anyhow, you mixing each other mind. Anyhow, your alone mind is too much. Own mind is very strong. And then if more somebody's mind, because when you sleeping you go totally unconscious, and when you unconscious you are totally open, anybody go inside you. And sleep time, when you are sleeping, when you are totally unconscious, almost you are like a ghost. Totally. Ghost go in you, you are very open, all doors are open, come and go. Sometime you see, you going in journey, in bus, train, somebody just sleeping, mouth is open, survivor is coming. This moment, his door totally open for ghost. All ghosts come. And their bus is full, train is full with people. And ghosts like this type place. They like restaurants. They like crowd. They are too much mind. They like. They enjoy them. In market they very enjoy. Because they are people most unconscious. And then they only go in you when you are unconscious. If you conscious, they cannot come. As you become conscious, as you are aware, as you in light, even they cannot come 20 meters. They go more. Because they know, darkness very well know, if he coming to light, finish. They know. Ghost means darkness. Nice souls, light souls, Deva souls is light. As in you coming in light, ghost, darkness cannot come. Ghost means darkness. Darkness cannot come. But when you sleeping, very unconscious. For sleep need little darkness. Otherwise, if you very awake, very aware, sometimes happen in you in night, much energy, much light, very difficult to sleep. Two types sleep happen difficult. When you going in sleep and cannot sleep, then two type happen. Are you too much in mind? Too much, just thinking. Then very difficult to go in sleep. For sleep, little need rest, little less mind. Then you can go in sleep. Or if you very awake, totally no mind almost, much light, much energy, then also difficult to go in sleep. For sleep need middle.
Для сна нужна середина. Not so much mind Или очень and not so много, much или не слишком много, no mind. или нету. Between, relax, little Между relax. этим. Then you can go and sleep. Когда вы можете? As you go in sleep, you go in darkness. Когда вы идете в сон, идете в темноту. And then Тогда, this, if you near living somebody, sleeping with если вы somebody, живете, спите с кем-то близко, his dreams, их his сны, mind, их ум, his thoughts can enter in you each все other это very может easy. входить в вас. Very easy. Очень легко это происходит. So therefore I prefer to seekers better Поэтому to sleep alone. предпочитаю, But чтобы if you have женщины to спали sleep, раздельно. Aware, sleep with people should be very aware. Чтобы спать с людьми, нужно быть очень Very осознанным. difficult to Очень, make in sleep be aware. очень сложно во сне быть If you осознанным. sleeping very aware, Если вы спите very очень consciously, очень very осознанно, awarely очень sleep. сознательно, and then almost some part in you waking тогда inside. вся одна часть Mind, вас conscious будет mind, this upper mind, surface is sleeping, but Внешний inside спит. something is awakening. Но что-то Cosmos. что-то And then внутри вас. if you sleep, Вы спите, and then if you very aware sleeping, и если вы when you чувствуете, turning in sleep, sometimes body is turned, поворачиваетесь, move, you will know. вы знаете об этом, Now body is turned. что сейчас Some тело part, something is awake inside. что-то осознанное. в вас. If this you have awakening, then okay, no Если у вас problem, это you can есть, нет sleep. проблем, как with делать, people. спать. And then you will see, Когда вы будете видеть, you can feel their dreams, вы будете чувствовать, you их can get their dreams, same dreams you can catch, также можете получать их сны. and then you, same thoughts you can catch, but И if те you же are самые aware, мысли. you know I am not the thoughts, Но вы I am знаете, not the dreams, что вы не сны, not не this. вы не это. But if you sleep together, Но если вы спите вместе, something is happening что-то происходит in unconscious. бессознательно. Because everybody going in sleep as unconscious. Потому что каждый будет Then сон happen. бессознательно. If too much energy, too much light, Если then слишком okay, много энергии, света, balance to make come ground, okay, you can sleep тогда with можно somebody. спать. But then you will see how it is happening. What Тогда is вы будете видеть, как все это происходит. happening. Better for seekers Да, to ищут. be little sleep alone. Спать одни. If you're not sleeping alone, Если вы не better спите sometimes sleep separate. Иногда, Sometimes be иногда alone. спать все-таки отдельно. Then is okay. Тогда это хорошо. Then is okay. Can see each other. Otherwise, same thought, same. Slowly you Те же forget самые your, мысли. what you have. You will not get. И вы не yourself. получаете, забываете, So, что вы есть. in sleep is very much happen. У вас не очень very много strong. происходит. And in sleep, И вас your all unconscious getting clear in sleep most through dreams. во сне очень Dreams and много dreams and ощущаете dreams coming, сны. and then your darkness unconscious is cleaning. И тогда ваше бессознательное Because when you are awake in daytime, потому что you are very control the mind. Mind is controlling. ум контролирует. You not let go anything darkness can be clear. Он не позволяет быть Because mind ощущающим. always every moment is controlled. Потому что он каждый He момент not. все контролирует. So as you're in night, as you go in sleep, conscious night, mind is going away, going sleepy. Ночью ум Then когда уходит unconscious спать, mind is coming. бессознательный ум выходит. And then this unconscious is going. And through dreams, it is very cleaning. Это очень So ощущает. if you sleep alone, you will be aware. Then you see how is your sleep. И вы знаете, как. And your sleep and your meditation very similar also. Very То, что same. Тогда ваш сон When и you ваша sit, медитация становятся теми же Meditation, close eyes. самыми. Когда How is your закрываете глаза. meditation same like your sleep? И так ваша If your медитация meditation very становится quiet, sleep will be quiet. Если медитация Meditation much mind, Если медитация очень много then ума, sleep will be dreams. также Much. будет много снов во сне. Sometimes less mind, Иногда less меньше in sleep, less dreams. и меньше снов становится. Sometimes very much mind, Иногда then in очень sleep will be very much dreams. и во сне So очень very много. similar. Это то же самое. As is your meditation, same is your Какая ваша sleep habit. медитация, точно такой же ваш сон. This is both is very connected. Потому что они очень соединены, очень In связаны. sleep will be aware, and very better to be aware in daytime, in whole day. If whole day you aware, then automatic your awareness, your aware energy Ваша going in sleep. осознанность и Конечно. энергия идет в сон. Также. So better is if you can be alone, Лучше, если sleeping вы можете is быть much одному. better.
More question? Еще вопрос. Many people have near-death experience. Can this near-death? Many people have near-death experience. This near-death experience, can this help us in some way to prepare for the time when we must really die? Многие люди имеют около смерти, опыт вокруг смерти, около смерти. Это может помочь нам приготовиться к Mostly моменту, когда мы реально умрем. Is when you go in meditation. Когда мы идем в медитацию, Meditation really is art of how to die. медитация реально это показывает. Meditation brings you to near to death. Она приводит When вас you близко к really смерти. coming in very meditation, very deep, Когда вы очень глубоко уходите, then you get this experience. когда вы получаете это, Some people get некоторые люди получают. what happening in near death. Тогда что происходит? They just touching the death. Его смерти. Они Touching the death means касаются смерти. Значит, in meditation you touch your center. в медитации вы касаетесь своего лица. Everybody has center. У каждого есть центр. When you coming in your being, Когда вы приходите к as you come near, that is death. когда подходите близко, That type experience. Because when you coming to being, you leaving your mind. когда Go вы away from потому что вы выйдете за ум, As you go away from the mind, когда отходите then this mind is very scared. ум очень- Mind get experience to like he is dying. ум Whenever как you будто come умирает. meditation, touch deeper, go very deep, Медитация you have уходит this в большую глубину, and then you afraid. тогда вы You feel пугаетесь. very afraid. Вы будете очень Many times you feel afraid with meditation ну, некоторые типа людей because очень they пугаются. feel they are dying. Потому что Mind они is finishing, знают, что они умирают, кончают, coming near to death. подходят близко к смерти. And meditation with this experience will come more and more. Но As медитация you go приносит deep, больше и больше этого опыта. You are touching that point where no death, where you have to go after death. И вы приходите к тому, Because in death, when death is happening, когда смерть that происходит, moment в тот момент very totally unconscious, totally die, обычное полное totally бессознание. go in coma. Люди впадают Because this is very big fear. потому что очень большой страх. Nobody want to see this Никто не хочет. and go in coma, Они уходят totally в unconscious. полное Then бессознание. you don't know what is happening after that. Тогда поэтому они не знают, Where что I происходит. go, what will happen, Если я пойду, что происходит? how is death is happening, Как смерть происходит? how body is slowly losing, Как тело leaving. постепенно теряется? So this. But Но if you meditation will coming slowly, если many times this experience вы coming. в медитации много раз получите, So sometime happen suddenly you sitting or когда lying, вы сидите, то есть your body is totally like a rock. тело становится полностью Frozen. скала. You cannot move Замороженное. Оно like не a rock. может двигаться, как скала. Very heavy, Очень very тяжело. heavy happen. Очень-очень тяжело. Sometimes very light, very big, Очень большой свет. sometimes very high. Очень высокий. So many type experience happen this time. And Разные this experience is very coming near to your being. Этот опыт очень близко к When this experience happen, and then slowly you feeling, this also is very good technique of meditation. Just lie and Очень feel. много медитации просто умирать. First your feet is die, Сначала ваши стопы feet is умирают, finished, then leg is finished, потом ноги, then more up finished. вверх, Then hand is дальше, finished. выше телом. Slowly you say yourself and finish. Dying. Постепенно вы And then целиком you умираете, die тело till умирает. here. Full body is dead. Все тело Like полностью. you are not in body. И вы не в теле. That is very strong experience. Это очень сильный опыт. If you really come very good, very touch Если вы deeper, реально туда идете очень you хорошо, can see the death. вы увидите. And once many time happened before coming to real death, coming to real meditation is coming to death. Many experience happened this time. Many time experience comes. Много тело. And then slowly your mind is ready. И тогда постепенно ваш Go ум in становится death. готов для Body is dying. тело умирает. Body died your many times. Ваше тело Many умирали times. много-много раз. Many lives have and after every life you die. И после Leave the каждой body. жизни вы умирали. So this is called normal death. Это называется нормальная смерть. And in meditation, И в медитации, when you die in meditation, если вы умираете, meditation die means your mind has to die. mind has to- медитация, значит, mind ваш never ум finish. ум никогда не заканчивается. Body is dying, but mind always awake.
Mind go умирает, and то take new body, ум всегда take new пробуждается. thing, take new thing. Soul take new thing and Получает mind новые, with новые вещи. soul going in other body, like unconscious. And then once, if in meditation, И тогда однажды die your mind, your all darkness, all unconscious will be finished. вся all темнота, unconscious все will be бессознательное conscious. у вас закончится. All darkness suddenly will be light. И все оно And станет this светом. is great. И это Therefore великое. say, die in meditation, dying go in existence, finish your ego, finish your mind, is very big, great death. Это великое And свет. this is happening. И это Meditation will slowly you understand. медитация- Many times this experience coming, медитация you are very много afraid, что don't want to die, вы не хотите don't want to live. не хотите умереть. Why don't want to die? Почему не хотите умереть? Also, question happened, why we don't want to die? Почему мы не хотим умирать? Because you not living the life perfectly. Не живем жизнью You not enjoy the life. полностью, не наслаждаемся Why жизнью. not enjoy the life? Я не наслаждаюсь Because жизнью, you потому thinking we enjoy tomorrow. потому что Or we enjoy, наслаждаться. we get this thing, Получу after эту вещь, буду when we наслаждаться. get this, we will enjoy. Или получу то, буду And when this thing coming, наслаждаться. Эти вещи okay, you enjoy start 1 day, 2 days, and then suddenly looking at that. и ищите другие. Because mind always looks in future. Something want, something want. Mind never will be here. Он никогда Mind never enjoy. он никогда не наслаждается. Only you enjoy when you are less mind. Когда вы Or наслаждаетесь, almost no mind. наслажденным, When you know mind, very enjoy. Whatever is нет there. ума, вы очень Whatever is there. Что You вы have any friend, или you друзья, have anything, или какие-то вещи, or you have no anything, или ничего, you are alone, и вы you will в enjoy. одиночке, вы When you in no mind. наслаждаетесь. Когда не- So meditation teaching how to come in no mind. когда как How to this mind will be relaxed, как расслабиться, this mind will be go away. когда As mind is less, когда you ума will меньше, enjoy more. становится больше и enjoying больше stuff. наслаждения. So first thing is, with Первая вещь meditation, в медитации. teach you how to enjoy the life. Как наслаждаться жизнью. And I say, enjoy every moment. Мастер Whatever говорит, you do, наслаждайтесь каждым enjoy. моментом, что бы вы ни делали. Whatever you do, be total. Как вы be где бы full. вы ни 100%. делали, будьте Not 100%. little, not little this, not little. Do full. Делайте Dance, полностью. dance full. Music, music full. Walking, total walk. Работайте полностью. Eating, total eat. Don't go with mind. Полностью But идите. mostly when you in mind, eating, С умом, but you are когда человек thinking, если thinking. что-то еще что-то you are sitting here, сидите здесь, body is sitting, but mind is somewhere. а ум где? Mind is going in your city, going in your country, talking with family, В семье. arguments with each other. Body is here, but mind never. Обсуждают друг с другом. And mind never will be here. Mind, as is mind coming here, he will finishing it. Если ум придет сюда, в этот When you момент, totally это present, значит, mind is not. если полностью присутствуете, So meditation make you how to enjoy the life, медитация First, приводит вас к тому, чтобы how you can enjoy every moment. каждым моментом. And if you enjoy your life fully, Если вы полностью all the наслаждаетесь time you жизнью enjoy. всё время, And as you enjoy, slowly your desire will be less. и когда вы наслаждаетесь, ваше желание Need is okay, desire not okay. Desire never fulfill. Desire want this, желание this, никогда не this. выполняется. Если 2 такие desire is finished, 10 desire more come. два Mind желания giving you выполняются, desires 10 and приходит. desires. I want this, I want this, Я хочу это, this, so many things. очень много вещей. And whole life you passing to fulfill the desire. И всю жизнь вы бросаете на то, чтобы Slowly 30 years, 50 years, 70 years, and life is finished. But desire never finished. Mind never finished. Life is finished. So this is not right way. Это неправильно. Right way to just whatever is happening, be with that. Что происходит? And meditation makes you how to come back in this present moment. Медитация how you come here, быть в этом How моменте, you enjoy whatever happening around you, наслаждаться всем, что есть, whatever with you. что с вами. And then you enjoying the life. Когда вы наслаждаетесь, Only enjoy happen when you less mind or no mind. наслаждение происходит только когда Less mind, more enjoy. меньше No mind, жизни, very enjoy. Just enjoy. нет ума, And no anything. только наслаждение. And whatever happening around you, Что you will происходит вокруг, enjoy. вы наслаждаетесь. Then is right. Тогда So first thing, how to первое, live the life, как жить жизнь, how to enjoy the life.
Как наслаждаться And жизнью? if your life is very joyful, Если ваша and whole life жизнь joyful, вообще наслаждение, then you are very ready to welcome to death. тогда вы Not очень afraid. готовы You will be приветствовать not смерть. afraid. You say, now existence sent me here, Вы говорите, да, I существование enjoy everything, пришло, whatever is я here. насладился всем. existence sent me to enjoy my planet. Оно And I призвало меня enjoy. наслаждаться этой планетой. I'm full. Я полон. I'm very fulfilled. Я полностью наполнен. Don't want anything. Не хочу ничего. Then this is coming in you. Now I see this world. Или Now I want to go я that world. видел I этот want to enjoy мир that. И хочу увидеть другой So мир, if you not насладиться. enjoy this world, then you want to come back again. Если No, вы I have хотите this thing, I have насладиться that этим thing, миром, I то have хотите that всего. thing. Будете Again come back, видеть again эти come. вещи, будете So ходить first эти you have to be fulfilled with this world, Сначала вам нужно полностью fulfilled with this planet, этой планеты, whatever life. что тут When есть. you enjoy, fulfilled with life, then you will be ready. Насладиться Yes, жизнью. now I'm full, I'm enough, I have everything, I know everything, I enjoy Я everything, насладился now всем. I'm ready to go. Я готов идти. Then you are not will be afraid. Тогда вы не Otherwise, будете if no, иначе, if anybody not enjoy the life, ну, иначе, they если will кто-то be не afraid with наслаждался that. жизнью, он They будет will бояться be смерти. afraid. So as you enjoy the life, slowly your fear finish. Когда вы As наслаждаетесь you жизнью, coming in постепенно this ваш moment, страх in this заканчивается. present Когда moment, приходите в этот момент, your fear finish, ваш страх заканчивается. your emotions finish. Ваши You эмоции don't want заканчиваются. anything in future. Вы не You say хотите this ничего будущего. moment is enough. Этого момента This достаточно. moment I enjoy, this moment is perfect. В этот момент я And наслаждаюсь if всем you совершенно. see in your life, Когда you just remember вы видите which ваш moments you are good, very joyful, момент, когда very вы enjoyful. когда вы Just you will наслаждаетесь, see you are very present there. когда вы As видите, you вы become там present, очень suddenly joy is присутствующий. coming. So if you are present, even nobody is there, no Если вы anything is присутствуете, there, даже никого but ничего, you are alone in и room, вы один в комнате, suddenly you feel joy. вдруг вы чувствуете enjoying наслаждение, it. радость. If you present, Если вы but присутствуете, if you in mind, но если вы в уме, if you in mind, maybe you in very big palace, может быть, everything вы в is огромном there, дворце, but if you там in всё mind, вокруг. Если nothing. вы в уме, So enjoy is not thing with mind. Enjoy is thing how you come back in present moment. Come back in наслаждение this это не moment. вещь в уме, это то, как быть And в meditation присутствии teach you slowly, slowly Медитация how учит, you can be in как this вы moment. можете быть в этом моменте. And life in moment. Как жить Life в is этом moment to моменте. moment. Это из Life момента never в in момент. future. Никогда Past is finished. Past is past, прошлое finished. закончилось. Past you cannot catch. Вы не можете удержать прошлое. Future you have. But Будущее if у you're вас living in future, есть. Но если never вы живете в happen. будущем, оно не происходит. Say, okay, tomorrow I get, maybe tomorrow I get Говорите, joy, ну maybe да, after может, some завтра я time, там что-то сделаю. but that time never. Но это время никогда So не if you want to enjoy the life, start from this moment. нужно Every moment, whatever you do, be there. каждый момент, что Very вы simple. будете там. Очень просто. Whatever you doing, be Что бы вы ни total. делаете, будьте тотально в этом. Looking anything, just look. Смотрите на что-то, просто смотрите. Eating anything, just eat. Very simple things in daily, Видите in что-то, daily просто life. едите. Очень простые You вещи. start, and then you enjoying start. And as you enjoy you want. И Everybody ваше want to наслаждение be начнется, joy. как вы наслаждаетесь. Everybody want, and joy and Все love хотят give you наслаждаться. satisfaction. Then you satisfied, Когда вы satisfied with your life, удовлетворены fulfilled with жизнью, your life, and then и тогда, you want, then moments coming. когда момент Now I've been 60 years, Да, 70 что years, я жил 80 60, years, 70, 80 лет, whole life I looked, всю жизнь я видел. enjoy everything. And if you really enjoy, after 60 years, already you will be ready. И всегда вы будете готовы. You say, now I know everything. Скажете, I всё enjoy теперь everything, я I знаю loved всё, я everything. наслаждался всеми Now I'm вещами. ready to go Я to готов that side. на другую сторону. What is there also? Что I там? want to enjoy that world. Я хочу насладиться I want to enjoy disappear world. тем, потерянным. Disappear world I see. Этот мир я Now не I вижу. want to look that. Теперь я хочу And заглянуть. that will be not enemy. Тогда смерть, Death will be like you going to beloved. смерть будет, как вы идете к любимым, Like you are going to marriage, как beloved. вы идете жениться, Like your man, God is coming. как You are going in God, ваш партнер приходит, going in existence. вы идете к Богу существованию. And then that will be not death. И это If будет you без enjoy full life, Если вы then your наслаждаетесь death will полностью be immortal. ваша смерть будет бессмертие. Death will be most beautiful moment. Это будет самый прекрасный. Now he is afraid.
Any moments coming, suddenly death can be died. Вдруг Very смерть scary. придется, смерть Very придется. shrink. Он очень боится, очень трясется. Very afraid. Очень No, no. боится. Why afraid? Because you not Почему боится? fulfilled with life. Потому что не You have not fulfillment. потому yet. что нет наполнения. Slow, first thing become fulfillment with life. Первое, Who are следующее, enjoy the life, наполнение жизни. they sure enjoy the death. Когда будете так же The death is not death. наслаждение жизнью Then you say, наслаждаться, yes, I am ready. скажете, я готов. I know everything, I enjoy Я everything. насладился всем. I enjoy my friends, I enjoy my family, I enjoy my work, I enjoy my life, everything I enjoy. Жизнью, всем. Now you can. Теперь все хорошо. I am ready to go. Я готов идти. And then this death will be, you will be not afraid of. И тогда ваш If you смерть welcome the death, будет how туда. can be afraid? Если так приходит, If ну, you say, как yes, будет come, раз? come, I am waiting, Если when смерть this moment is приходит, coming, вы ждете ее, then you will be not afraid. вы не You будете will be напуганы. welcome, Вы будете приветствовать, like a friendly. очень Go. дружественно. This is most beautiful moment. Это самый прекрасный момент. But Но mind also is finishing when Он you также enjoy the life, when you fulfill with the life, наполняется. when you enjoy every moment. Когда I say one thing, first thing, еще скажем, meditation медитация and enjoy life, и наслаждение жизнью. whatever life brings you. Что be жизнь total. приносила. Enjoy full, Тотально. Наслаждайтесь полностью. 100%. На 100%. As you 100% enjoy anything, you enjoy 100%, suddenly you go up. Вы You выходите, finish that thing. Why not finishing? You do everything, same thing, освобождаетесь. everything, same desires, same want, Происходит, что все время because you not желаете, fulfilled it. тоже хотите, If you fulfill, потому что нет look it, наполненности. fulfillment, Когда есть then наполненность, you go more ahead. вы every можете идти step выше, more дальше, up and up. следующий шаг Then выше. suddenly you find, I enjoy the life more. И тогда вдруг заметите, что Now I'm наслаждение ready. жизнью полностью. To leave the body. Готовы So покинуть. when body is leaving, Когда тело time comes, покидается, very okay. Yes. это очень хорошо. Because I know everything, I've seen everything, I Говорит, я enjoy знаю все, everything. видел все, я готов. I enjoy this full my life, Я насладился 50 всей years, жизнью. 60 years, 80 years, whatever. Ну, там сколько лет там Existence give me продолжал. time. Сколько And было existence send you here, give you time. существование послало вас, дало Enjoy вам this время. planet, enjoy your life. Наслаждайтесь Only he этим sent for this. Только для этого. Here you cannot make anything. Здесь вы ничего не можете сделать. Whatever you make, Все, что вы можете сделать, maybe big house, big property, big this, big that, большое то, but suddenly death come, но вдруг everything смерть finished. приходит. You cannot take anything. Вы ничего не можете взять. And if you enjoy the life and you understand these things only for here, for me Если вы enjoy, наслаждаетесь жизнью и then понимаете, что эти вещи только you для этого, not это attach за- with things. Вы не привязываетесь You will not attach with your property, you not attach with your family, к семье, не you not привязываетесь. attach with anything. You enjoy everything, Вы but not наслаждаетесь will be всем, attached. но ни к чему не привязываетесь. This is very different. Это очень Mostly people другое. attached, В основном люди and привязываются. when you attach, you not Когда enjoy. привязываются, они не Then наслаждаются. emotion game, this is happening, Эмоциональные that is игры, то happening. происходит But это. if you know, Но если вы we знаете, are, I'm here, I'm enjoying, я наслаждаюсь, I have with somebody this time, somebody with more time, с somebody кем-то with я more в это time. время, с кем-то то, So с I кем-то said больше this времени. your life is like one train journey. Это ваша жизнь как путешествие на поезде. If you sit here, Если вы садитесь, едете Calcutta is из very far, other side Гуа в Калькутту, очень in далеко. India, one corner, like west, В другой and конец Индии. this is east, one other corner. And you go. И вы This едете. journey may be 30 hours. Может быть 30 часов. Just you go, Вот sitting in your seat, Вы просто едете на своем сиденье. you see 5, 6 people more И has видите seat. 5-6 человек вокруг. Slowly you talking start. Вы хоть начинаете говорить с ними, Chai coming, чай приносят. drinking chai together. Пьете вместе чай. Then he bring from other person take from his bag biscuits. Кто-то достает Namkeen, печенье, this, там okay, еще we что-то. enjoy. Предлагают Enjoy. всем. Then suddenly he say, okay, И now говорят, my station хорошо, coming, I go. потом все, моя станция, я выхожу. Little bit feel sad. We have Немного very good time, 8 печаль. hours, 6 hours we sitting, and suddenly he's going, Сколько часов сидели вместе, and говорят, he has to go. а теперь должны идти. Then other one start. И когда другой- Slowly everybody go. И постепенно Somebody can go till destination, кто-то till может Calcutta. достичь You going there, he also going there. And as Calcutta coming, platform come, конечное приходит. he say, okay, Конечное. bye. Now I go my house.
You переедет к say, себе yes, домой. I go my house, Каждый идет к себе домой. I go my place, Каждый идет and к finish. своему месту. So Всё nobody закончилось. can go together. Никто не Just идет I вместе. say, this life is like a train journey. Это жизнь как One time естественное your правило. platform comes. You have to leave this train. Вы должны жить в Death is такой- coming, you have to leave. Then who with you? должны с этим жить. Your husband, your wife, Ваш муж, жена, your kids, дети, your relatives, your friends. родственники. To everyone you have to say bye bye. Всем вы будете Now должны I- сказать до свидания. And before Но до этого, you go, and if you enjoy everybody, если, if you enjoy, ну then да, you say, если вы oh, наслаждались, это now you, I go my place, you go, как теперь я stay. иду к себе, ты идешь к себе, Then enjoy. когда наслаждались. But Но if you become attached with если them, вы были привязаны к if этому, you become cling with them, then very feel pain to leave you, to тогда leave this world. тяжело терять. If you enjoy this world, enjoy Если your вы life, наслаждались этим, then I say, when moments coming to leave the body, когда you will be этот very, момент, оставить you тело, will be very perfect. Yes, вы очень I know now полностью будете. I Да, enjoy сейчас я наслаждаюсь, whatever existence show me. что I не enjoyed показало мне. everything. Я Many people I met, все люди, many friends I met. и много людей I seen this видел. planet, Я видел nature, планету, beautiful things. природу, прекрасные вещи, I'm ready to go. и я готов идти. Then you ready. И тогда, Then death will be not death. и тогда This смерть death будет не suddenly смерть. become immortal. Она становится You бессмертной. going in light. Вы идете в свет. If you in death not afraid, then death will be light. Если Then вы death боитесь will смерти, be она становится immortal. светом. If you afraid, Если then вы- death will be unconscious. Если тогда смерть When будет you afraid, бессознательной. your consciousness shrink. И become very small. тогда ваша осознанность сжимается. And if you're not afraid, Если вы не- suddenly your consciousness become very big. Если вы не Much, испытываете, much more ваша bigger than осознанность body. расширяется очень And большое. you go, going in space, И вы идете в пространство going in existence. существования. So then death will be beautiful. Тогда смерть But будет first, прекрасна. before death, Сначала до этого life should be beautiful. жизнь должна быть прекрасной. Life should be enjoyable. Она должна быть Life will be loving. наслаждением, Then death will be whatever. How you live the life, death will be like that. Как If вы you're живете жизнь, living смерть life, будет такой же. Afraid, shaky, Если вы жизнь disturbance, напрягаетесь, беспокоитесь, трясетесь, not happy, then death will be not happy also. тогда смерть будет такой же. If life is very happy, life is very joyful, death sure will be joyful. И смерть будет такой же. Death is like a conclusion. То есть смерть, How you use your life, whole Как life, вы жили that свою will be жизнь. conclusion like that. смерть будет заключением этого. Death is conclusion of your all the life. Потому что смерть будет First I заключением say. вашей жизни. No need to think about death. Не нужно думать о смерти. And death will time coming, then we see. Когда время придет, Now вы you увидите. see how I can enjoy this moment. Нужно, How как I я can могу- enjoy как я this могу life. наслаждаться этим моментом. And existence gave you so much, so many Существование things, дало мне так много, so many things he gave столько много to вещей enjoy. вот для наслаждения. Only we have to be present moment. Я должен жить As в you настоящем present, моменте. you are enjoying this time. И тогда начинается Whatever ваше is наслаждение. happening, whatever around you, anybody что coming, было. many people coming, you enjoy. Много Nobody людей come, you enjoy. Вы наслаждаетесь. You are alone sitting, you Вы enjoy. наслаждаетесь. You are Одиночеством with friends, you are with наслаждаетесь. people. Всем так же. Whatever you will enjoy, Что бы ни было, вы you will наслаждаетесь. enjoy everything. Всем. And then death will be joyful. Тогда смерть также будет Death will be наслаждением. celebration, Она будет праздновать. not will be painful. Она не будет болезненной. Therefore, if any master is Таким dying, образом, если мастер when any умирает, Buddha is dying, когда we его время celebrate. умирает, His death we celebrate. его смерть Because his празднует. death is not really death. Это не смерть. He going in nirvana. Он уходит в He нирвану. going in free, totally Свободу. freedom, Полную ultimate свободу. freedom. Абсолютную свободу. Therefore, all the master death we enjoy. We Поэтому make смерть celebration. каждого мастера это наслаждение. So master with when he born, then it celebration. Мастер, когда рождается, Second celebration это happen праздник. when he become enlightened. Второй when he праздник, когда он awakened. становится просветленным, Then celebration. тоже праздник. Third celebration happen when he leave the body. Когда он оставляет тело, Because he not going in death. он And we идет, not saying his body when he leave he's dying. We Не say he говорят, что- left the body. что он умирает. he Он leave the body. оставляет тело. Death means Смерть значит, something happened что-то происходит. forcefully. You have to go. Насильственно. Вы должны You are идти. painful. Вы You are afraid.
Вы, that вы is death. неблагодарны, If вы you are напуганы. not afraid, Если не напуганы, not painful, then you Нет say боли. he left the body, говоришь, he оставил going in тело. immortal forever. Он ушел в бессмертие He is навсегда. bliss, Он блаженен. bliss, totally bliss, going in Полностью existence блаженство, forever. So существование. his death is not death. Это His смерть не death смерть. is very sweet, Это very divine, очень божественно, very high. очень высоко. It is not normal death. Это не It нормально. is nirvana. Это нирвана. Nirvana means Нирвана значит, just flame is finished. Flame, просто игра закончилась. if you have one candle, Если у вас burning, есть just свеча, flame, огонь, and suddenly you do this, и вы flame is гасите gone. пламя. Then ask where is flame is gone? И откуда пламя? Flame is just here. Оно куда оно ушло? Оно где-то просто здесь. So when Buddha was leaving the body, Когда last Будда moment оставлял coming, тело, he said to his disciple, now I go. он сказал последнему, I'm я сейчас иду, leaving this body. я оставляю это тело. Then somebody asked, Кто where спросил, you go? куда ты идешь? And near his table was one candle is burning. И возле его стола горела свеча. And he just did hand like Он this. просто махнул рукой, погасил. Candle is stopped. Свеча погасла. Flame is finished. Пламя Light закончилось. is finished. Всё закончилось. He said, where is this light gone? Он сказал, Where is куда this этот flame свет go? ушел? Куда он? Everybody said, can't say where is go. Никто не сказал, куда ушел. He said, this flame just here. Он сказал, это пламя здесь. When with body, flame is here. Когда с телом, You can пламя see такое, вы видите, light. оно горит. When he leave the body, Когда оставляете, flame leave the candle, suddenly this пламя flame оставляет is свечу. mixed in everywhere, Оно смешивается going со in всем. existence. Идет But существование. flame already here. No anything Пламя finished. здесь, ничего не He исчезло. say, I am always here, Я всегда с вами. always with you. Я буду всегда с вами. Whenever you open the heart, Когда вы whenever you откроете remember сердце, me, you will find me. как вы найдете, I am with you. I am always here. я всегда здесь. Whenever you present, Когда вы мне whenever you present, you find. вы найдете, You get. вы получите. You get the existence. Получите You get the divine energy. божественное. Divine energy always here. Divine Она always всегда here. здесь. Godliness always here. Божественность всегда Only здесь. you have to be present. Только вы As должны you присутствовать. present, you feel in this time. Когда вы присутствуете, вы Your начинаете heart is чувствовать. open in this time. И сердце, ваше You сердце just раскрывается. go away from mind, be present. As you Когда present, вы heart, будете you из ума coming in начинать heart, присутствовать, идете в and сердце. heart is, you just feeling it start. Вы начинаете Love is чувствовать. coming more and more, Любовь идет больше и больше. enjoying that everything, whatever is Наслаждение there, всем. you enjoy. Вы And наслаждаетесь. life, then life is beautiful. И жизнь тогда First прекрасна. thing, Первое, how to live the life. как жить жизнь. When you enjoy the life, Когда Then- наслаждаетесь жизнью, this is sure, когда one moment will come, один you момент have to leave the body. и вы оставите. Nobody can stay forever. Никто не останется Understand. всегда. Nobody will stay here. Никто не останется. You came Вы пришли with body, с телом, you have to go. и вы You have to должны, leave the body. должны оставить тело. So sannyasi is that who Садясь, always ready всегда готов. whenever moment coming Когда and момент ready to пришел, go. они готовы. But first you become fulfilled, Но сначала вы должны fulfillment of the body, life. полное наполнение Fulfillment. жизни. You will be ready. This Когда moment, будете готовы. any moment, В любой I момент, leave, I go. When time is coming, I am ready. когда время приходит. And I want to enjoy that. И я хочу насладиться тем. Disappear. I что enjoy this world, видел это, this planet. Now I enjoy the disappear world also. наслаждаюсь I want to enjoy existence. Disappear. существованием. Then death will be not death. И тогда But смерть становится не смертью. This experience is coming, Это near death experience coming, около смертный опыт это приходит. coming in meditation. В And медитации. this near death experience is show you how can be in death. Это может What показывать is вам, death? какой может быть смерть, что такое смерть. Many times people doing meditation very afraid. Много раз люди делают медитацию. Whenever they are когда- afraid, it means they're touching that point. Когда они пугаются, touching значит, the они death. коснулись этой точки смерти. But mind is very scared. Mind don't Он, want. очень боится, он не хочет. Mind don't want to go there. He knows Он не хочет he идти. will be finished. Он знает, что закончится. He will totally gone. Он полностью уйдет. Ego is finished, Эго existence закончится. is coming. И этот свет Mind is finished, divine is coming. придет, ум уйдет божественный. Just you remove the mind, divine is here. Как только вы Just finish, отодвигаете go, ум, ego go, божественное здесь.
Когда только Existence будет is coming. эго, существование здесь. Om Kar is shraving. Омкар изливается. Om is coming. Ом приходит. Om is the source of life. Это, Om is the everything. это Everything coming from Om. все пришло из Ома. Om means existence. Ом значит существование. Coming. Придет. Then death will be none. But И тогда in смерть будет meditation, не смерть. many times people touch. Но в медитации много раз. Whenever afraid, Когда вы we напугались, more say yes, very good, говорите да, good очень opportunity. хорошо. Something I want to show. Что-то я должен Something I look can see. Что-то я сейчас But mind is afraid. Very afraid. The mind don't want to die. ум не хочет. You do go on, many more opportunity Продолжай coming. много-много You will see. наших возможностей. Then mind will be ready. Okay, now I'm ready to go. И в конце он говорит, все, теперь готов. This is not death very big coming. And if you in meditation few times you have this coming touching the being, Когда touching your death, then your mind will be ready. More ready, yes. Now I can, Теперь я готов. now I'm ready to go. Теперь я готов. Now I'm ready to die. Теперь я готов. Finish. And then mind will be more ready. И тогда он будет. This is happen. Так So происходит. this whenever Когда бы не, this touching happened, когда бы так не происходило, suddenly you have no mind that moment. у Mind вас is есть finished ум в that тот moment. момент. And then you see very new things, И вы увидите some очень новую unknown. вещь, неизвестную. unknown, very new. Mind never knows it. То that. новое, что And you see, ум никогда не знал. and И just as you see, когда вы видите sometimes happen in meditation, some это new иногда происходит, experience happen, медитация, новый опыт, and you see, and then suddenly you thinking, what is this? и вы As думаете, you что это? start to think, what is this finish? Когда вы только думаете, что это, ну, As mind come, mind want to know everything. ум As хочет mind знать say, what is that was? What всё. Он happened? спрашивает, что это, что That происходит, moment, и все. that vision is gone. Присутствие, That vision will be finished. присутствие заканчивается. So this vision is calling Satori. Это называется In сатори. Hindi called Satori. Satori means glimpse. Сатори значит промежуток, Like glimpse means, пауза. example, you have one house, Как, например, у вас есть дом, door, window, everything is closed. You always inside in вы house, сидите, вы never went out, never coming в out, доме все время never see the не light, видели жизни, всё never время see the trees, никогда не mountain, видели деревья, горы. nature, never, always inside. Ничего, вы всегда Да. в этом доме. And suddenly, after many years, После you многих been there in prison, like a prison. вы как в тюрьме Suddenly one находитесь. window is open. Вдруг одно окно Little. открывается, Just window open, new air и coming, новый fresh воздух air влетает, coming, very nice smells coming. новые запахи влетают, очень приятно. If your door, if your house is shut all the time, Если window and ваш door, дом был всегда закрыт, no any fresh air can come, вы no any воздух nice не мог smells войти. can come. Suddenly window is open, И вдруг дверь and new. раскрывается, Suddenly light coming, И suddenly вдруг new свет fresh такой. air coming. свежий воздух You новый. say, what is this? И вы смотрите, You что look, это? looking outside big Смотрите sky, наружу, на небо. and as you look, И когда you вы say, видите, wow, what is this? о, что это? And then you want, what is this? Finish. И когда Window вы is говорите, closed. что это, оно раз закрывается снова. In meditation happen. В медитации так происходит. Meditation you get the glimpse, У вас получается эти паузы. get the out of body something, out of Что-то mind вне something. тела, вне ума. Because we living always in body and Потому mind. что мы всегда живем в теле и But уме. beyond body and mind also one Но world, вне тела и ума тоже что-то есть. existence world. Мир существования. Jesus say, come in my kingdom. Come in my kingdom. Приходите в мое царство. Which kingdom? Какое царство? He has that kingdom. Он He said, имел yeah. то царство. He always say, all masters say, come in me. Come with my kingdom. Come in my Приходите в мое space. царство, в мое Come пространство, where I living. туда, где я живу. Just come. Просто And приходите. that, when you come, Когда вы suddenly door приходите, is open. вдруг дверь раскрывается. Till you understand what И is this тогда вы door. понимаете, что это значит. Then mind want, what is that? Он хочет, I want да, to go он there. хочет эту дверь захлопывать. I never seen, what is that? Говорит, What что is это? Я that? никогда не знал, не видел это. What is this space? What Что is это за that? пространство? Что это? Mind don't understand, but he want. Но я хочу. He want to go. Я Then хочу. again, sometime after again open, И через then again некоторое время open. опять это Then slowly, slowly, раскрывается, more, да, big больше и opening. больше. And one day, very big opening. Полностью все. Like all doors, all windows, Все двери и окна раскрываются.
Even your house is finished. И ваш дом заканчивается. House is broken and then whole space, whole sky. Только пространство. You in sky. Вы в небе. You in vast, unlimited sky. Вы You в become the sky. широчайшем So we living in a small house. Сначала у вас был маленький This is маленький, like a body. как тело. Small house. Маленький. Living inside. Вы были внутри. As you go out of body, Если вы out выходите of mind, за тело и ум, this whole sky is yours. это You все will be небо. like a sky. Вы становитесь Whole как sky всё is это your небо. house. Ваше небо, все Mind небо. don't understand this, but Ум не понимает этого. first you enjoy the life. Но сначала вы наслаждаетесь жизнью. Living start the life, Начните moment жить. to moment. От Every момента к моменту. moment get. No Очень any каждый. moment go without your enjoy. Чтобы ни один момент не проходил без Then вашего that наслаждения. will be sure joy. И тогда смерть будет Then такая, time coming, you are waiting. You will be вы waiting. будете ждать ее. Now I am fulfilled, I know everything, I enjoy everything, Насладился всем, я наполнен. I am ready to go. Я готов идти. So it is. So this death experience is very good experience. Who has near death experience, this is like a meditation. Это как медитация. In meditation also. В медитации происходит так же. Okay. So we finish now. Теперь мы заканчиваем. Today, tomorrow I will go, Завтра нас and уезжает. then I will meet you if you coming to Rishikesh Встретимся, если from приедете 1st March. 1 марта. I will be there. Он будет там. Same like a satsang, Там будет сатсанг. some meditation. Go here, there, different place, different things. Там также приходить в другие места, другие вещи. Who want to come, Кто хочет приехать, and I will be there. мастер будет. And next 2 days, И следующий два. tomorrow Tuesday, Wednesday, Завтра после anyhow, satsang is stop. сатсанг будет. But after till somebody here, 4-5 days more people are here До to 5 take дней it, вот люди будут to здесь. finish here. Заканчивать. You can come, same time, Ходить иногда, sit, сидеть. till music can be, music will be, mantra, singing, you can enjoy, sit, Можете наслаждаться себе. and if you coming, I will be with you. И если вы приедете, I will enjoy with you. все время, I will be with все время с нами. you. Even body will be not here, but Даже если тело не здесь, I am not the body. он не тело, I am not the mind. и не он. I am with you. Ну и будет. Very difficult. I am not. I say I am not the body. I am not the Хотел mind. сказать, что ни тело, ни ум. I looking. You have body. Вы видите тело, You have mind. You have Видите thinking. ум. You have talking. что вы You have двигаетесь, говорите. actions. But I say no. Но он Some говорит, people sometimes ask. иногда люди спрашивают, I say sometimes to people, I never eat. он говорит, Never. я никогда не ем. Say I looking every day. You Я eating все with время us. вроде вижу, ты ешь, Eating lunch, eating, drinking chai. чай пьешь, обед I пьешь. say I never eat. Он говорит, никогда не ем. Body is eating. I Тело never. ест, я нет. Body eat. Тело ест. Body walk. Body talk. I Тело never ходит, говорит. Он никогда не говорит. If you ask me, I talking. I say never. I never talk. Он спрашивает, если Consciousness что говорит, cannot. он никогда не говорит. Consciousness cannot eat. Body eating, Со- body осознанность talking, не body может есть. looking. Тело может говорить, есть, двигаться. Very difficult to understand. Это сложно очень понять. Mind is low. What? Ум только How зависает. can it? Как это? Because mind cannot understand what is the consciousness. Ум не может понять, что такое Because осознанность. Сознание. consciousness is very much, too much bigger than mind. Но Сознание намного Mind больше cannot catch. ума. Mind only can know which under him. Ум может Beyond понять him. только, что меньше его, а что больше, вне его не может понять. So I say, with satsang, slowly you get the taste, И в сатсанге taste скоро your вы consciousness, будете постепенно получать вкус, что такое taste your сознание. center, Достигать своего taste to центра, come yourself, приходить к себе, open your heart, открывать сердце, coming to being, свое существо. which day you will be, Когда you день, remember you will be in consciousness. когда в день, Go, когда вы become the conscious. в сознании, вы Then вспомните, you know. Then you will know what I say. тогда вы That не day, знаете, что он сказал. my words will be helped become witness for. Слова That day you say, помогут, yes, что I am not the body. Ah,
I heard many times. возникла осознанность. Then this word will be witness. Yes, now is the truth. И Now тогда I вы поймете эти слова, что да, Now I действительно, так, это правда. I understand. I know. Теперь я знаю, я понимаю. Then you become the conscious. Когда вы станете сознанием, Consciousness is not you have to be. You already. это не Already. что сознание No это need to не значит, get что кем any. вы станете, что вы уже, Only you not remember. вы только не помните, Forget. забыли. When you suddenly remembrance come, Когда вдруг воспоминание придет, perfect. Right. тогда все, Then все правильно. whatever you have, you are, you will know. Что вы есть, вы тогда знаете. After Swami, half hour we have meditation. Через can полчаса we будет do медитация. Swami today death meditation? One. Death meditation no good, it is very strong. Он попросила медитацию смерти провести сегодня, но сам даже говорит, что Death meditation sometimes I do when very big group we have, на группах After медитацию group. смерти. only one meditation. Только одну. People get so strong. Это очень сильно. Inside. Very strong. Очень сильно. So today we do Сегодня делаем Osho dance meditation. уже данс. Dance, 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 Танцевать. and enjoy. Just I say you, enjoy your life. Наслаждайтесь вашей жизнью. Whatever existence provide you, Что wherever существованием he вам не took you, обеспечено, wherever he bring you, куда бы оно вас whatever ни he give поместило, you, что just бы ни делал, enjoy. только наслаждайтесь. When you enjoy, Когда вы all the наслаждаетесь, time, всё every time you feel thankful, все время чувствуете благодарность. grateful to existence. You gave me so much, Существование дало мне столько много. much more than need, Гораздо much больше, more than I want. гораздо больше, чем я And хочу. you have much more. Гораздо больше. If you looking start, Если вы if you начинаете become смотреть, present, you looking start. How much you have. сколько у But вас, when you in mind, когда you у never. вас всех. Mind say, no, I don't have this, I Ум don't have говорит, я that. хочу то, я Always хочу то. complain. Он все время When you in жалуется. heart, Когда вы в сердце, grateful, thankful, когда thankful. благодарность, You gave me so. ты Then говорил I- настолько. Like this. And one thing also I want to ask. И еще один вопрос. Many people you been in Agonda. Много людей было Last few years I was every несколько time лет там с satsang in Agonda. отцом, с отцом. This is first time here. Здесь мы первый раз. So which place you like? Какое место вам нравится? So I say you just I ask, just you put hand. Who like Agonda? Кому нравится Агонда? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, and now who like here? Go. А кому нравится? Very strong. The both place is good. There is Something third option also. Where you are, that place I like. main thing is that. Main thing is that. Wherever I go. Now we go Rishikesh, there I like. Sometime happen 3 days programs, camps, go in anytime in India, this place, that place, like go to Almaty like there, go to Petersburg like there, wherever sit, like. Main thing is this. But enjoy, just I check. Где вы сидели, в Where каком you месте вы like, собрались, where you это like. главное. And who coming to Rishikesh, put hand also. Кто отправляется в Ришикеш, поднимите руку. Very good. So from 1st March, I will come there. С 1 марта You Самдаршин may be ready, and then I will be there там будет все готово. И all the time. всё March, April, May, June, до August. июня. Maybe I go to outside. August, September, October, 3 months. I'm outside. Август, Other сентябрь, countries, октябрь traveling. будет где-то вне. Otherwise, we have ashram there in Rishikesh. И также есть ашрам в Ришикеше. Maybe in Manali can happen. I don't Может, в know. Манали In May, случится, ничего не знаю. when if very hot in Rishikesh, Это очень see, жарко будет в Ришикеше. want or not want, but it is far. Ну, Now Манали. we go to Rishikesh. You book your ticket, how you want to go. Train ticket, flight ticket, Ну, возьмите там these two билеты, options. самолет, поезд, кто хочет так поехать. Okay. This evening, 6 o'clock, we do anything. Yeah, Yesterday. 6:30.
6:30. 6:30 to 7:30. Yeah, today is Shiva Ratri, big day. Шиваратри. It is Shiva day. Shiva is the beginner. Шива это первоначальник. In India has history before Shiva nobody. То Nobody. в истории Индии And before Shiva no any master or any enlightened, никого просветленного nobody не было knows. до Шивы. Just everything is starting from Shiva. Все это началось с And Шивы. Shiva was 50,000 years before. И он был 15 тысяч лет назад. 50,000 years. 50 тысяч. Long time 50 тысяч he лет was назад there. он был здесь. And story is saying from him История говорит о нем. just one man came, male energy came, one Мужская, female женская, energy came. мужская энергия The пришла, meeting started and slowly встретились, world is going. и начался мир. So in everybody in you, in everybody Shiva is there. In everyone Каждый из Shiva. вас Шива. Everybody coming from Shiva. Каждый произошел от Шивы. Shiva means consciousness. Шива значит сознание. Just pure consciousness, super consciousness. Чистое сознание. Everybody, everything coming from him. Все происходит из него. So this is what beginner. So Это it is нач- very big day. начало всего. Это очень In большое. whole India, every temple of the Shiva. Во всей Индии, If you каждый went храм yesterday in Gokarna in evening, Шивы, каждому можете looked big line увидеть going to temple. Big queue, много-много very людей, big queue. большие очереди людей I went, I see. в храмы. And Gokarna is very busy now. Гакарна сейчас очень полна. So this type every place in Shiva where is temples, Все people are храмы going, Шивы get darshan, go down, take his blessings. проводят служение. And just in news, one I see news in TV, И one по big temple in новостям. Gujarat, телевидении one city, and 200,000 people there. 200 тысяч человек в одном And храме. suddenly something happened, И вдруг что-то случилось. become chaos, Начался хаос. and 3 men, like people are crushed. То есть люди затоптали Suddenly happen. 6 человек. Sometime happen. Это иногда происходит. When in big crowd, Большой толпой. suddenly something happen and Вдруг people что-то are running, случается. start here there. И толпа начинает метаться. So, in Kumbh happened in Haridwar last in April. Many Втором people апреле are в happened Харидваре like это this. Finished. так же случилось. But there is not 200, there is 200 to 200,000 people are Ну there. там было So 200 many. тысяч человек. You cannot walk. Там On невозможно the было road. даже и ходить. So it's like this. But today is very big day. Но сегодня очень Shiva, большой день. Shiva Ratri, Шиваратри. and this night, Shiva night. Ночь So we Шивы. enjoy, come here, dance Приходите сюда, танцуйте. 1 hour, Sure. and then 7:30 light will be finished. И в 7:30 свет закончится. Just dance. Shiva likes the dance also. Шива любит танцы. Shiva likes sit Он любит сидеть and sometimes he dances. и иногда танцует. He likes the dance. Он любит танцевать. When he very joyful, Когда он очень very bliss, very enjoy, радуется, очень then only one наслаждается, thing to dance. он начинает танцевать. Dance is the sharing this Танц, existence. танц это With деление dance you come существования. very present. Он делает вас If you really dance, full in dance, you are here. присутствуете, танцуете, You enjoy it. присутствуете. We just put Shiva mantra tonight, all Shiva songs, Мантра будет идти сегодня. people are come and enjoy. And then after, Пусть приходите, whatever you want to go Gokarna, look the crowd, если хотите в Гакарну, enjoy the people. каждый Also, I like мастер также that. Going in many people, I will go there. So 6:30 to 7:30 will be dance, Shiva с dance, 7:30 до 7:30 сегодня Shiva танцы. Ratri dance. Шиваратри. You want to come, enjoy, come. Yeah. Кто хотите, приходите, кто Oh, приходите. now put Shiva. हाथ जोड़ के बोल